Данный объект – банный комплекс, который одновременно служит гостевым домиком. Задача заказчика была поставлена с минимальными затратами выполнить систему отопления, водоснабжения и канализации. Что, собственно, мы видим? Бюджетный вариант, котел, бойлер косвенного нагрева. У котла существует трехходовой клапан, который переключается на отопление либо на нагрев горячего водоснабжения. Данный домик состоит из двух этажей. В данный момент мы находимся на втором этаже мансарде. Радиаторное отопление было выполнено двухтрубной системой полипропиленом. Радиаторы стальные панельные. Вот по этому комнатному термостату происходит управление системой отопления. Как правило, он ставится в основном помещении, в данном случае в гостиной, в комнате отдыха. Сейчас мы находимся в парилке. В парилку мы тоже установили радиатор для того, чтобы в случае необходимости в течение получаса у нас парилка была уже нагрета.